Идет. Идет. Пошла вода. Идет еще вода, идет еще вода. И идет еще вода, пап. Отлично. Качай, Даня. Там еще вода осталась. А вот надо открывать вот это вот. Здесь открывать проход воды. Вот здесь нужно копать глубину, чтобы больше воды. Да? А то помнишь, когда Открывай клапан, Даня. Пошла вода. побольше воды? Здесь уже высохло все. Кто? Собака? Так там уже набралось? Набралась. Да, нет. Пусть до конца выйдет. Давай сюда тоже, Адри, вот эту тоже будем наливать. Только надо сначала вот здесь проход сделать. Надо будет... Здесь проход. Вот здесь. Открывай проход. Я накоплю. А я открою клапан. Все равно я тут